Ответ на этот вопрос, но на данный момент мне сложно, потому что мы действительно делаем максимум возможного для того, чтобы выйти в эфир. Мы выйдем в эфир с этими авторскими проектами, которые нам присылают со всей страны. Мы выйдем в эфир с программами, которые мы сейчас начинаем потихоньку снимать на наши коробки Мы надеемся, что сегодня мы сможем вернуть себе эфир. Если этого не получится, значит мы будем стараться сделать это завтра и каждый последующий день, пока мы его себе не вернем. Пока мы не вернем себе эфир, наверное же, он будет продолжать быть захваченным заставкой про рейдерские захопления и кино про всех. Тобто ви вважаєте тепер, що канал ТВ захоплений рейдером Василем Забродським? Я думаю, да, потому что я просто я думаю, я, ну, как бы, я не вижу цю ситуацію вообще в другом свете абсолютно никак. Ну потому что э, э, в учредителі э, телеканала, да, мне уснули э, директора. Он прозначил народу. Бачит, я вже управляю. После чего э, бывший директор отказался пускать людей на канал, отказался им возвращать их личные вещи. Вот наш инженер Монтажаков, например, очень переживает по поводу календарика с Муколой Чуком. Ну, вот, для него это дорогая, ценная сердцу вещь. Но Василий Иванович сказал, что он ну, вот, пишите список, идите в суд, и потом я вам отдельно по списку выдам все, что на канале находится из лично доступа ни к технике, ни к архивным материалам, ни к эфирке, ни к эфиру, ни, ни к чему, ни к помещениям вообще. При том, что я считаю, что, например, программы телеканалов, они же еще и являются ну, некой интеллектуальной собственностью телеканала. Более того, огромная часть этих проектов, к которым я непосредственно и люди, которые сейчас остались на имеют прямое отношение. Потому что я в них выступала либо режиссер, либо продюсером, и авторы сейчас этих программ э, тоже работают на ДВА. Ну, как бы, нам же чужого не надо, но и свое отдавать как-то не хочется. Сейчас, а скажите, кому належит это «майно»? Вот, там, эфирка, там, камеры, ну, там, пульты, вот, вот, сам компьютер. Компьютеры, ну, майно. У нас э, о, оно, оно находится на балансе телекомпании есть список техники, которые находятся на балансе телекомпании. Есть квитанции, чеки о покупке, заказанные то от ТРК ТВА. Но мы не можем их забрать. Что-то оно ваше, чем оно у вас Телеканал ТВА.